Итак, здравствуйте, мои дорогие слушатели! Сегодня мы с вами поговорим про тему кашля. Раз и навсегда мне бы хотелось разложить эту тему по полочкам, раз и навсегда оставить свой след в этой теме, хотя бы в своем маленьком блоге. Даже если его послушает пару человек, я буду очень счастлива и рада, потому что для меня, как практикующего специалиста, который постоянно сталкивается с самоназначением у пациентов себе препаратов и детям, которые не нужны им, и я очень надеюсь, что это видео будет полезно и принесет много пользы тем, кто его послушает. Первое. Давайте сначала определимся по поводу мокроты. Это самое основное первое. Мокрота, она либо бывает при кашле, либо сухой. Кажется банальным, но если при кашле нету мокроты, кашель сухой, то есть когда вы кашляете, у вас ничего не выделяется, то не надо никакие муколитики, то есть средства, разжижающие мокроту. Люди часто не понимают, что такое муколитики. Например, амброксол, ацетилцистеин, те же различные сиропы солодкие и так далее. Все вот эти сиропчики разжижающие мокроту. А почему не надо? Потому что там мокроты нет. Кому-то это покажется очевидным, но поверьте мне, на практике это не очевидно. Людям у них начался без разницы, как у кашель, уже рука тянется к тому, что там есть, и надо начинать это принимать. Почему не надо принимать? Потому что нету субстрата, нету того мокроты, нету того вещества, на которое мы хоть и хотим подействовать лекарственным средством. Понимаете? А кашель, он может действительно быть сухим. Он может проходить без мокроты. Вообще большинство кашлей, они бронхитные. И если просто люди слышат на приеме или в диагнозе, потом читают после осмотра врача бронхит, это очень страшно людям слышать: у меня бронхит, все плохо, и почему-то сразу у людей, и даже, к сожалению, врачей, бронхит равно антибиотики. Но это не так. В 80% бронхиты вирусные по статистике, и их не надо лечить антибиотиками. Если мы вирусную инфекцию лечим антибиотиками, по исследованиям, это не только не ускоряет выздоровление, оно его замедляет. Потому что бактерии там, против которой работает антибиотик, ее там нету. При этом иммунитет человека падает, а на фоне приема антибиотиков достоверно падает иммунитет. Вы свою микробиоту, хорошую в кишечнике, разрушаете им. Плохой бактерии у вас там нету. Замедляется выздоровление, иммунитет падает, у него все силы должны быть направлены на борьбу с вирусом, а они ослабляются. Поэтому еще раз, не пейте просто так антибиотики. Если у вас трахеит, бронхит, если вам не назначил врач, если у вас нету красных флагов бактериальной инфекции. Дальше. Если мокрота все-таки есть, мокрота у нас может быть при ларингите, в гортани может вырабатываться слизь, при бронхите, в бронхах может вырабатываться слизь, при пневмонии. И еще бывают случаи, когда у людей может вырабатываться мокрота, им кажется, что это мокрота, особенно у деток это часто бывает. Но это мокрота не из дыхательных путей нижних, а это постназальный затек, то есть когда слизь образуется в носу, и она стекает в раковинах, там вот туда сзади стекает по стенке, и ребенок может кашлять мокро. То есть вот ребенок кашляет, и мама слышит, что там много слизи. Но на самом деле это не бронхит, это не ларингит. Это вот та слизь, которая стекает, просто ребенку же она мешает, она раздражает заднюю стенку, там у него шматки слизи, если врач посмотрит в горло ребенка, он увидит, там по задней стенке слизь стекает. Он, конечно, ее откашляет. Как правило, детки еще потом глотают. Это тоже один из вариантов детской нормы, не надо в это пугаться. То есть тут очень важно разграничивать. На самом деле достаточно просто. Сейчас мы все разложим по полочкам и понимать. Если, например, у ребенка постназальный затек, нужны ли ему муколитики? Опять же, разжижающую мокроту нет, потому что у него мокроты-то как таковой нет. Это слизь из носа, это сопли, вот на простым языком говоря. Переходим от сухого кашля к влажному. Влажный кашель с мокротой. То есть вот вы чувствуете, вы покашляли, и у вас там что-то застряло, ну вот вам, ну вы ощущаете, понимаете. Это кашель с мокротой. Всегда ли нужно, если кашель с мокротой, нам с вами подключать разжижающие мокроту средства? Муколитики те же? Нет. Почему?
а потому что мокрота может отходить легко. Вы понимаете, что и ваш ребенок покашляли 3-5 раз. Вот вы сделали 3-5 кашлевых толчков там. Ну, и у вас мокрота, она легко отошла. Она не слишком вязкая, ее не тяжело выкашливать. Надо ли обязательно подключать что-то? Нет. У нас сейчас век полипаргмазии. Я понимаю, каждому пациенту сейчас реклама, очень много лекарств, много аптек, они растут как грибы, в каждом доме скоро будут. Каждому врачу надо что-то назначить, потому что пациенты это ждут. Но на самом деле это чаще самопроходящее. Разжижайте просто ее, много пейте и все. Конечно, если вам очень сильно хочется, можно подключить какие-нибудь фитопрепараты, травки. Сейчас в натуропатических кругах очень моден исландский мох, горечи, сироп солодки тот же, пожалуйста. Они действительно будут легче, помогать откашливать. Ацетилцистеин тот же. Но обязательно ли нам делать при каждом кашле ингаляции с амброксолом? Да нет, конечно, это совсем не нужно. Потому что люди как-то привыкли сейчас уже, кашель все начался, сами уже у них рука тянется к ингалятору у деток, к амброксолу, все, давайте ингалироваться. Всегда ли это надо? Нет, а иногда даже у деток до 4 лет это может быть опасно пневмонией. У вас там мокроты было немного, ребенок бы покашлял недельку, 2, иногда 3, это может быть вариантом нормы. И он все потихонечку откашлял. Это должно дренироваться, то есть освободиться. Вот в просветах, в бронхах была слизь. И вот, конечно, родителям тяжело, что ребенок кашляет и кашляет, но это же должно освободиться. Мы же не можем сесть в один день, прокашляться 2 часа, все, освободили, пошли. Надо время, чтобы зажили слизистые эпителий, восстановился после инфекции. Там было воспаление. Но родители думают, сейчас мы ускорим процесс, они сами, например, подключают те же ингаляции с амброксолом. И что мы делаем деткам? У нас было там все бы ничего, все бы ребенок откашлял, но они делают там болото. Мокрота настолько разжижается, а лекарства это же не пустышки. И там столько образуются мокроты, благодаря, например, этим же ингаляциям, а ребенок маленький, он не в силах, они вообще кашляют еще, не совсем у них все эти рефлексы сформированы, конечно, но все равно не так. И он просто не в силах эту всю выкашлять мокроту. А бактерии же любят сыро, тепло, слизко. Они размножаются там. В результате мы сами себе заработали пневмонию, потому что бактерии там размножились, а был-то вирусный простой бронхит. Бактерии размножились, им стало хорошо, и у нас вообще началась пневмония уже не в бронхах, а в альвеолах. Мы этого не хотели, но сделали себе. Следующий момент по поводу ингаляции. Часто люди хотят дышать, например, физраствором, кто-то там минеральной водой дышит. Никаких исследований доказательных о том, что как-то этот, например, физраствор вредит, нету. И никаких исследований о том, что ингаляция с этим же физраствором какую-то приносит пользу, тоже нету. Вот этот миф в головах у людей, что если кашель сухой, мы его потом переводим во влажный и потом все выкашливаем, это не совсем так, совсем не обязательно. То есть, как говорили мы с вами раньше, в зависимости от того, какой вирус попался, у вас начинается та или иная инфекция. Например, попался вирус, любящий гортань, у вас разовьется ларингит, у ребенка будет осиплый голос или у вас. Специфически для детей 3-5 лет лающий кашель. Вы его ни с чем не перепутаете. Он такой грубый, не перепутайте, он грубый такой. Ребенок может ночью вставать, просыпаться и закашливаться. Вот тут мамам очень важно понимать. Сейчас мамы тоже все выучили название. Я бы не хотела, честно говорить, название торговое, но, наверное, придется, чтобы мамы понимали, о чем речь. Действующее вещество будисонид. И мама очень любит препарат пульмикорд. Действительно, сейчас направо-налево все стали ингалироваться, ничего я против не имею, но я просто хочу вам дать понять, когда действительно нужны ингаляции с ним, а когда они не нужны. Сейчас мамы выучили вот эту ингаляцию, и протропия бромида с фенотеролом, это препарат Бирадуал, и пульмикорд. И все, они направо, налево, они готовы сразу же, все. У нас начался кашель, а мы уже подключили. А что к чему? Бирадуал, например, он назначается исключительно на обструктивный бронхит.
То есть, когда у нас с вами бронхит, мы обсуждали, слизь вырабатывается, но трубочки, бронхи, они сужены у таких людей с обструкцией. И если у нормального, здорового человека они нормальные, то есть мокрота образовалась, человек покашлял, поспазмировалась трубка, мокрота вышла, то у человека с обструкцией они и так сужены. И мокрота, сколько бы ребенок, взрослый не кашлял, она никак не может выйти с этих суженных бронхов. Поэтому врач, например, он слушает такого человека, он слышит свистящие хрипы, ставит диагноз обструктивный бронхит, бронхит с обструкцией, и назначает препарат, расширяющий бронхи. И тогда мы уже можем подключить этот же муколитик, чтобы мокрота вышла, а легко уже выйдет, чтобы не закашливался. Вот такой ребенок, он закашливается. Но мамы, они не понимают, что такое обструктивный бронхит. Они не понимают, что такое ларингит, не все. И они всегда вот эту выучили, однажды помогло, закрепилась соседка, подружка с ребенком подсказала. Все. Я хочу сказать, что любое лекарство, оно имеет противопоказания, оно имеет побочные эффекты. Например, эти же ипертропий, бромид, светотрол, биридуал, они влияют на сердечный ритм, на сердце. И если вы уже не по делу начинаете ингалировать, вы ребеночку своему делаете же хуже. Если там обструкции нет, вы что там расширять будете? Вам нечего расширять там. Поэтому мы всегда идем к врачу, который доверяем, который вас нормально послушает и скажет, у вас есть обструкции или нет, есть симптомы. В идеале я своим вот пациентам говорю, запишите кашель ребенка дома, не специально так из-за угла, и покажите на приеме, потому что вот те 15, полчаса, 20 минут, пока доктор может слушать вашего ребенка, ребенок может не покашлять. И врач послушает, и вместе с этим он по ребенка посмотрит видео, много что может сказать, потому что у него практический опыт есть. И в таких случаях, если это действительно обструкция, да, мы подключаем, конечно, вот эту комбинацию излюбленную маму, врачей. Но если там нет обструкции, и не надо пичкать детей препаратами, лишними ингаляциями. Далее. Ингаляция с пульмикортом, любимое, действующее вещество, будисонид. На самом деле очень много препаратов и других с этим действующим веществом. Но вот так сложилась наша история на данный момент, на этапе, что мама вот именно вот эти два препарата выучили. Кому он нужен? Это гормон, это серьезный препарат. Чаще всего деткам назначается на фоне ларингита. Особенно, когда острый ларингит у деток специфического возраста 2-3 года. Когда у них вот они ночью просыпаются, это действительно мамам страшно. У них вот такой грубый лающий кашель, и они прям начинают задыхаться, детки. И да, там отек гортани, у них особенность анатомическая, она очень богата сосудами. И если воспаление, это же все отекает, знаете, как в носу, в горле. И там просвет в гортани, он сужается. Это опасное состояние. Ребенок задыхается, узкий просвет, связочки они обтекают. Таким деткам действительно показан пульмикорт как средство скорой помощи. То есть дома, пожалуйста, вы можете проингалироваться. Но вот вы выучили эту комбинацию. Всегда ли ее надо подключать на фоне кашля? Да нет, конечно. Если ребенку, например, уже 5 лет, он болеет ларингитом, у него появился этот желающий кашель, немножко посипел с утра, вечером уже перестал сипеть. Надо ли ему эти ингаляции с пульмикортом, потому что у него ларингит ведь? Да нет, у него отека-то в принципе такого сильного нет, он не задыхается. И не обязательно ему этот гормон подключать. Это пройдет само воспаление. Там врач может что-то назначить. Всем ли надо поголовно это делать, все эти ингаляции? Нет, нет. Потому что этот же гормон имеет побочные эффекты, потому что гормоны — это тяжелая артиллерия, всегда своим говорю пациентам. Это препараты уже, самое последнее уже, это серьезные, это гормоны. Да, местные, но это гормоны. Они подавляют иммунитет. Поэтому мы всегда после этих же ингаляций говорим деткам обрабатывать рот, умываться, слизисто обрабатывать. Почему? Может присоединяться грибковая инфекция, разрастаться грибы. Они почему разрастаются? Потому что иммунитет падает. Грибковая инфекция, она приходит к тем, у кого низкий иммунитет падает.
ну, таким простым языком будем говорить. Так вот этими ингаляциями, которые мамы очень любят, к месту, не к месту, вы, пожалуйста, хотя бы мои слушатели, дорогие мамы, папы, бабушки, дедушки, взрослые, которые себя лечат, не балуйтесь так сильно, не надо. И если это все более-менее спокойно, вам, возможно, достаточно будет этого же ацетилцистеина. Вам, возможно, будет достаточно без ингаляции все это дело вывести, выздороветь и так далее. Еще раз, давайте подведем итоги. У нас был с вами такой краткий экскурс в кашлялогию. Я очень надеюсь, что у меня получилось разложить по полочкам. Кашель бывает сухой, когда мокрота не образуется. Он бывает сухой, навязчивый, например, при трахеите, и могут назначаться противокашлевые препараты, чтобы вот это навязчивый, бессмысленный кашель, он бессмысленный, потому что мокроты там нет. Мы кашляем, например, когда у нас есть мокрота, так нам логично, надо выкашлять. А, например, когда трахеит, вы кашляете, у вас мокроты нет, он кашель-то бесполезный, там просто вот эти нервы раздражают вирусы. И кашель, он идет, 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 и у вас уже голова, уже мозги вылетают от этого кашля. Конечно, мы можем с вами, например, врач назначит противокашлевые препараты центрального, периферического действия деткам. Чаще центрального, бутаберат назначает, какой-нибудь синекот, стоптусин. Это должны быть показания. Еще интересно сочетание, когда у нас противокашлевые препараты сочетают с муколитиками. Это, кстати, нередко можно видеть в своей практике, это вообще что-то интересное. Противокашлевое то, что блокирует кашель, а муколитики то, что разжижает кашель, помогает мокроту выкашливать. И вот спрашивается, а вот вы даже логически, вы как это совместили? То есть мы все-таки блокируем кашель или мы его вызываем? Поэтому вот лишние препараты, не стремитесь к ним, не просите своего лечащего врача, вот, например, с детками раз в 3-4 дня показываться к нам, педиатрам, на прием. Не просите каждый раз сменить вам лекарство, это ненормально. Это нормально, если вас доктор ведет на одном лекарстве болезни, а потом говорит, у вас все, остаточный кашель, он может действительно сохраняться до 3 недель, у некоторых деток даже на месяца. Да, это тяжело, но он должен угасать. Если это бронхит, легко откашливается. Если это бронхит, сложно откашливаться, мы подозреваем обструкцию, назначаем соответствующие ингаляции. Если это ларингит, как правило, самопроходящий, можно, конечно, муколитики, если мокрота вязкая, тяжело там на связках осела. Но если это у деток стеноз гортани, стенозирующий ларингит, сужение сильно, да, ингаляция с этим же пульмикортом, как средство скорой помощи. Надо им дышать 10 дней? Да нет, конечно, не надо. Конечно, он может назначаться и на пневмонии, потому что это противовоспалительное действие, но строго под контролем врача. Пожалуйста, не назначайте себе эти препараты. Не надо. Следующий важный момент, заключительный, еще раз повторю. Большинство бронхитов, ларингитов, они вирусные. Нужны ли вам антибиотики? 80% по статистике. Нужны ли вам антибиотики? Нет, нет, еще раз нет. Вам нужно симптоматическое лечение. Вы помогли мокроту разжижить себе, если она густая. Вы помогли расширить бронхи, если она густая, если они спазмированы. Если у вас отек гортани у ребенка случился, вы этот отек сняли. Вы помогаете себе травками, если вам обязательно это надо, немножечко разжижить все это дело. Надо ли подключать антибиотики? Нет. Если врач заподозрил в вашем научном приеме бактерию, вы сходили на анализы, вы сходили на рентген, увидели пневмонию бактериальную, вы понимаете, что там еще какие-то красные флаги другие, там температура много дней. Обоснованное назначение антибиотика. Все, конечно, мы пьем антибиотики без вопросов, заботимся о своей микробиоте потом. Вот. И постназальный отек у детей, когда мокроты нету в бронхах, она там не образуется, она стекает. И что нам надо делать? Нам надо промывать нос, чтобы эту мокроту, лечить насморк, чтобы эту мокроту, проверять уши, чтобы эту мокроту, не мокроту, а эту слизь, которая образуется вот там в носовой полости, поскорее убрать из организма у ребенка. Все, я все, что хотела сказать, сказала.
Я очень верю, что это видео поможет многим людям разложить по полочкам. Я постаралась, мне, как кажется, все четко рассказать. Все, я желаю вам всем меньше кашлять, быть больше здоровыми, чтобы остаточный кашель был как можно меньше, чтобы легко мы все выкашливали. Если даже вирус нам попался, чтобы это были легко выкашливаемые мокроты, без различных так, обструкций. Конечно, сейчас обструкций много, дети очень аллергичные, у них всегда подключается вот этот еще аллергический отек, спазм аллергический. Вот. Так что с вами была на связи врач-педиатр, семейный врач, нутрициолог, интегративным подходом, специалист. Обращайтесь ко мне, если вам нужно на онлайн информационное ведение. И до новых встреч, до новых видео. До свидания.